Помню ярость, безумный глаз, он не скрывал слову свою, Он все ненавидел нас. Да я вернусь слово даю, он до конца горол, Мою жесткую роль И я в огне. Чувствую боль, людей подчинял панический страх. Даже когда и ветер унес его в и развеял по просторам. Алло, вот это секретная библиотека Ватикана? Меня интересует некрономикон. За 7 долларов. Да. Хорошо. Ходили. И мертвых людей, возможно, в черном списке Был и я, но почему-то Ветер не трогал меня И не пускал дома Долго!

вот это веча, они мозг людям контролируют. Это масоны. Как они контролируют? Они установили у людей, короче, субриаторные станции, которые выкачивают у них алкоголь из крови. Подамал. Подамал детское питание из мозгов. Люди, когда умирают, они мозги ем. детское питание перерабатывают. Смотри, показывает, что там перерабатывается мозг. И реально, биосканер показывает концентрацию мозгового. Я даже вижу, как распрямляются из Тут, короче, более двух мозг мозгов находится. Yeah. Oh. Итак, мистер президент, я все-таки предлагаю вам поговорить э, о том, зачем вы меня сюда э, все-таки пригласили. Какие-то придурки взрывают нам э, половину города. Взорвали мой фирменный амстор, э, еще мой завод взорвали с морепродуктами. Я предлагаю выслать андроидов, э, да, много андроидов. Надо выслать андроидов, а также ты, мой верный э, э, суперагент. Я высылаю тебя на это задание, чтобы ты расправился с этой проблемой. Ну, раз такие обстоятельства, то я немедленно займусь этим делом. Нет проблем. Паш, паш, тебе что плохо? Паш. А доктор Павел изобретал новый вирус, который будет распространяться по воздуху. Правительство выслало своего лучшего убийцу. Это был андроид, и он собирался уничтожить доктора Павла.

Ой, ой, блядь, ой, а ну нахуй отсюда, э, попробуй по водички а -а, иди нахуй, пошел отсюда, андроид, убирайся, убирайся из моей лаборатории, а, пошел вон, убирайся. О, Беломор. Пашка сказал, что помогает от импотенции и еще какой-то херни. А, ракомоз. О, бля, вставила. Надо заказать слухи. Так. Ну, пора этого козла вызывать. нам бабусу. Вот так вот. Так, ну чё. Поехали. Сатана, яви мне бабусу именем Некрономикона. Ну что за лажа? Эй, говно все это. Вино. И тапки. О, хоть какая-то радость жизни. Вино выпью и тапки склею.